Закон уже в значительной своей части не действует. Практически весь товаропоток с Крымом прекращен за исключением одного ресурса, одного товара – это электроэнергия. И сейчас необходимо найти а, такие варианты, которые были бы, скажем так для украины неразрушительными мы сейчас ищем этот э, вариант В принципе можно вынести э, законопроект и отменить закон о свободной экономической зоне крым но тогда мы вернемся к старому порядку тогда крым будет просто открыт с точки зрения но э, с точки зрения законодательного такого да, обеспечения мы хотим найти такой вариант который бы полностью перекрыл все ресурсы мы его сейчас ищем ведутся большие дискуссии вот то что я могу сегодня сказать еще один вопрос да. Предложение по энергоснабжению Крыма и по, вводу, по поставке воды в Крым должна готовить государственная служба по делам Крыма. Почему она в данный момент вот еще не заработала? Я думаю, что вы далеко ошибаетесь, что и по воде, и по электроэнергии должна готовить, готовить... Я не знаю, что у них положение. Вы же понимаете, что эти ресурсы, которые будут вовлечены в общем-то обсуждение между государствами, а может быть даже между многими государствами, поскольку и электроэнергия, и, и вода, это те стратегические ресурсы, решение которым должно принимать собственное руководство государства. Там просто сложно с энергетической блокадой. Дело в том, что в северные области Украины поступает электроэнергии с российской стороны. Потом есть поставки угля для наших теплоэлектростанций. Если мы отрезаем здесь, то они могут отрезать там. Хотя наша позиция такая, раз война, так война, почему жители Крыма готовы вроде бы терпеть эту неурядицу с блокадой. Там тоже должны потерпеть. Но, говорят, не такие все пассионарные, как, скажем, жители Крыма. Одним словом, мы сейчас ведем пока переговоры. Мы рассматриваем вопрос, что будет, если будет тотальная, такая, скажем, торговая война с Россией. Потому что слишком много связей таких экономических. Это так уж сложилось с момента Советского Союза. Конечно, все можно сделать, но потребуется некоторое время, может быть, несколько месяцев, пока все переориентируют на другие рынки, в том числе там, европейского страны Европейского Союза. Но тем не менее, коль скоро мы воюем, надо принимать решительные меры. Мы на этом настаиваем. Государство так оно не препятствует, скажем так, проведению вот этого блокады, они относятся с пониманием, но открыто поддержать, чтобы блокировать самим, пока они не решают. Нужно, чтобы правительство Украины приняло решение и официально запретило туда поставку стройматериалов, продуктов вот такого массового характера, потому что люди не могут там мерзнуть месяцами. Там могут остаться блокпосты народного контроля из тех добровольческих батальонов и крымских татар, которые там стоят. Я думаю, надо уже немедленно принимать постановление правительства, как это сделано по Донбассу. Там созданы логистические центры и создать условия для того, чтобы люди, те же крымчане, которые хотят купить продукты украинские для себя, для пропитания, а не для торговли, могли их приобрести на херсонской территории. Сейчас в Крыму фактически действует свободная экономическая зона, закон, о которой позволяет торговать. А в какой-то степени участники блокады они нарушают этот закон? Ну, на самом деле это не совсем так. Я создавал первую свободную экономическую зону на севере Крыма в 90-х годах. Одна из политических целей, которая была как раз удержать Крым, и мы с ней справились, для того, чтобы СЭС работала в полном объеме. Под этот закон должны были еще принять целый ряд постановлений правительства. Они приняты не были. Поэтому преувеличивают ее значение тех, кто считает, что она там работает прямо уже там в таком льготном режиме. Я просто думаю, что ее не закрывать надо, а перенести на приграничные территории Херсонской области, чтобы там развивались территории, и те же крымчане видели, как живет материковая Украина. Я Это против блокады. Вы против? А почему? Потому что. Все-таки, почему против? Можете объяснить? И вообще против, когда являются блокады для людей, которые также являются гражданами нашей страны. Я считаю, что неправильно, когда есть блокада и на Востоке, и когда сегодня есть блокада и в Крыму. А как потому вы считаете, что мы должны было... это максимально цивилизованными методами решать, потому что... Там живут люди, простые люди. И сегодня они в первую очередь страдают из-за роста цен, из-за нехватки. Это моя личная человеческая позиция. А как Вы считаете, должно было бы государство защищать права этих людей, которые живут в Крыму? Права Знаете, я считаю, города? что в первую очередь мы не имели права бросать своих людей ни в Крыму, ни на Востоке. И не блокировать выплаты социальные, не блокировать выплаты пенсионные, не блокировать какую-либо коммуникацию. До сегодняшний день нет государства государственной программы поддержки и защиты переселенцев. А у нас таких людей более полутора миллионов человек. И вот это тоже сигналы, да, что должно делать государство. Поверьте, мы с этим боремся каждый день в Верховной Раде, обговорили уже неодноразово питание, что нужно забирать будь які специальные статусы для автономной республики Крым, мається на увазі в экономическом секторе, потому что это сейчас вільно экономическая зона. И при том, что Ми юридично скасуємо будь-яку можливість туди переміщення товарів. от і все, повірте, ми це обговорюємо. Просто немає політичної волі. Це треба не в мене питати, а в президента щодо зміни закону про. Хочу сказати, що в нас на комітеті по боротьбі з корупцією ми їх обговорювали неодноразово і вже були зареєстровані законопроекти в Верховній Раді. Ще раз кажу, немає політичної волі ні в голови Верховної Ради, ні в деяких фракціях, ні в президента України, щоб ці закони просувалися.